Вы наверняка помните, как в былые времена могли без труда преодолевать лестничные пролеты, склоняться к окну, чтобы прикоснуться к цветам, или наслаждаться утренней прогулкой, совершенно не ощущая дискомфорта. Легкость движений тогда воспринималась как данность, но сегодня каждый ваш шаг может превратиться в настоящее испытание. Скрип в суставах напоминает о себе даже в самые обычные моменты. Например, когда вы просто пытаетесь поудобнее устроиться в постели. И я понимаю, что у многих из вас возникает вопрос, неужели это состояние теперь со мной навсегда? Но я спешу вас заверить, нет, это не приговор. Сегодня мы поговорим о проверенном веками немецком рецепте для растирания, который передавался из поколения в поколение, как бесценное семейное сокровище, и который действительно способен вернуть вас к полноценной жизни всего за несколько дней. Да, именно тот самый рецепт, которым я пользуюсь в своей практике уже много лет, особенно для людей, перешагнувших 50-летний рубеж, потому что существуют действенные способы вернуть себе свободу движений. И эти способы заключаются не в таблетках, не в хирургическом вмешательстве, а в глубоком понимании своего тела, бережном отношении к себе и формировании правильных привычек. Но прошу вас, не торопитесь. Главный секрет этого рецепта я раскрою лишь в самом конце. И это не для создания интриги, а потому что к этому знанию нужно прийти постепенно. Важно не просто использовать средства, но и осознать, как и почему оно работает, чтобы вы почувствовали в этом не волшебство, а логику и глубокое уважение к собственному организму. А пока давайте задумаемся. Когда в последний раз вы действительно внимательно прислушивались к своему телу, не осуждали его за боль, а пытались понять, что оно хочет вам сказать? Большинство суставных болей — это не признак старости, а результат накопленного опыта. Каждая болевая точка, каждый хруст — это летопись ваших лет, ваших привычек и тех моментов, когда вы ставили нужды других выше собственных. И сегодня я хочу предложить вам новый подход. Вместо борьбы с телом давайте научимся ему помогать. Так, как это делают опытные врачи и мудрые люди, которые ценят простые, но действенные решения. Именно поэтому среди моих пациентов так много тех, кто, опробовав этот рецепт, вновь смог наслаждаться прогулками с внуками, работать на земле, заниматься любимым делом. Я призываю вас досмотреть это видео до конца не потому, что это обязательно, а потому, что в нем кроется то, что может изменить вашу жизнь, дать вам хотя бы один шанс вновь ощутить легкость. И если эта тема находит у вас отклик, пожалуйста, поддержите это видео, поставьте лайк и подпишитесь. Это не про цифры, это про ценность заботы, про уважение к себе и к тем, кто ищет ответы. Сейчас мы начнем с первого, базового, но чрезвычайно важного элемента. Он станет основой для рецепта, о котором я расскажу позже, потому что прежде всего нужно научиться видеть проблему, чтобы затем решать ее мягко, но эффективно. И лишь затем я перейду к тому самому немецкому средству, о котором редко говорят в рекламе, но которое ни разу не подвело меня в практике. Итак, приступим. Потому что если суставы издают звуки, но еще требуют вашего внимания, значит, не все потеряно. Это зов. А любой зов — это возможность. Если задуматься, суставы — это тихие стражи нашего движения. Они всегда с нами, не требуют внимания, пока не начинают болеть. И в этом есть своя мудрость. Боль — это не наказание, а сигнал. Сигнал о том, что наше тело не получило того, что ему необходимо. Движение, питание, тепла, восстановление. И прежде чем мы перейдем к самому рецепту растирания, который, поверьте, способен вернуть радость движения, важно понять
один фундаментальный момент. Что же происходит внутри суставов, когда они начинают издавать звуки? В зрелом возрасте хрящевые ткани постепенно теряют влагу и становятся менее эластичными. Представьте себе обычную губку, которая долгое время находилась без воды. Она становится твердой и хрупкой. Именно так ведут себя суставы, когда им не хватает питания и нормального кровообращения. Но это не конец истории. Хрящевые ткани — одни из немногих в нашем организме, которые способны к восстановлению. Пусть это происходит не мгновенно, но восстановление возможно. И вот здесь на сцену выходит первый элемент, о котором я хочу вам рассказать. Тепло. Простое, глубокое, проникающее тепло. Оно не просто разогревает поверхность, но и стимулирует приток крови. А кровь, в свою очередь, доставляет кислород, питательные вещества, все, что необходимо для восстановления. Никакая мазь, никакой укол не смогут работать так эффективно, если ткани старые, холодные и обезвоженные. Как врач я могу привести пример. Многие мои пациенты, старше 50, привыкли спасаться обезболивающими, потерпеть и продолжать жить, как раньше. Это дает временное облегчение, но не решает первопричину. Ведь боль — это не враг, а маяк. И если мы лишь заглушаем его, мы лишь откладываем проблему. Один мой пациент, Николай Петрович, обращался ко мне с болями в коленях. Эти боли мучили его на протяжении 3 лет, особенно сильно при подъеме по лестнице. Когда я спросил его, в чем он видит причину, он ответил: «Доктор, возраст». Но возраст — это не диагноз. Мы начали именно с тепловых процедур, простых, домашних. Теплые компрессы на колени перед сном, мягкие движения, растирание после контрастных процедур. И уже через неделю он перестал жаловаться на утренний хруст, а через 3 недели смог вернуться к работе в саду. И только после таких базовых шагов рецепт растирания стал максимально эффективным. И да, именно в этом заключается принцип. Нельзя просто взять старый рецепт, натереться им и ждать чуда. Необходимо разбудить суставы, помочь им запустить кровоток с помощью тепла. Как говорят немцы, боль любит тепло. И это особенно верно в зрелом возрасте, когда сосуды сужаются, мышцы теряют тонус, а ткани — влагу. Но у этого есть и практическая сторона, которую вы можете опробовать уже завтра. Перед сном положите на проблемный сустав мягкую грелку, не горячую, а теплую. Держите ее около 15-20 минут. А утром мягко разомните сустав. Сделайте 10-15 плавных круговых движений, не заставляя себя через боль. Делайте это, будто прислушиваясь, будто разговаривая со своим телом. Попробуйте выполнять эти действия в течение 7 дней подряд. Вы удивитесь, насколько изменится ваше ощущение собственного тела. Иногда именно такие простые действия открывают дверь, через которую потом можно пройти глубже, к полному восстановлению. И вот когда суставы пробуждены, разогреты, кровообращение активировано, тогда можно переходить к следующему этапу. И именно здесь старый немецкий рецепт проявляет свою истинную силу, потому что он не просто лечит симптомы, он запускает процесс восстановления. Но прежде чем перейти к нему, я хочу напомнить, если вы смотрите и чувствуете, что эта тема находит у вас отклик, не забудьте поддержать это видео. Подписка — это не про цифры, это про то, что мы вместе создаем пространство, где каждый может услышать себя и свое тело. А теперь о том, что на самом деле стоит за этим необычным немецким рецептом и почему в нем столько логики. И я уверен, вы будете удивлены. Порой самые действенные вещи кажутся настолько простыми, что мы даже не верим в их эффективность. Но в этом и заключается мудрость. Простота —
Это часто вершина опыта. Именно таким был тот старый немецкий рецепт, о котором я сейчас расскажу. Его создавали в семьях, где ценили здравый смысл, природу и знали цену труда. Это не мазь из аптеки, не новомодная добавка, а натуральное средство, простое в приготовлении и доступное каждому, кто готов позаботиться о своем здоровье. Итак, классический немецкий рецепт для растирания суставов. Его основа — натуральный яблочный уксус, растительное масло и скипидар в точной пропорции. Этот состав втирается в суставы перед сном, и сейчас я объясню, почему это так эффективно. Первый компонент — яблочный уксус. Он содержит органические кислоты, которые помогают растворять мельчайшие солевые отложения и увеличивают проницаемость тканей. Уксус — это не только кулинарный продукт, но и старинное лечебное средство, которое активно использовалось при подагре, артрите и других воспалительных процессах. Его эффективность подтверждается исследованиями. Он способен снижать воспаление, уменьшать хруст и улучшать кровоток. Второй компонент — растительное масло, обязательно холодного отжима. Оно не только смягчает кожу, но и служит проводником, доставляя уксус глубже, впитываясь в ткани, без раздражения. Масла, такие как льняное, оливковое или кунжутное, дополнительно насыщают кожу витаминами и жирными кислотами, что, в свою очередь, положительно влияет на гибкость и эластичность суставов. И третий элемент — скипидар. Его часто недооценивают, но в старой медицине он был ключевым компонентом в борьбе с хроническими суставными болями. Скипидар усиливает локальный кровоток, разогревает глубинный слой тканей, обладает антибактериальным и даже обезболивающим эффектом. В сочетании с уксусом и маслом он работает как проводник, мягко, но мощно. Пропорция проверена поколениями. Равные доли по 1 столовой ложке каждого компонента. Перед применением смесь слегка подогревают, только до теплого состояния, не горячего. И затем мягкими движениями втирают в сустав, обязательно после предварительного прогревания. Масляно-уксусная основа впитывается, не оставляя следов на коже, а скипидар через несколько минут вызовет легкое тепло и ощущение расслабления. А вот важный момент. После растирания необходимо укрыть сустав чем-то теплым, например, шерстяной тканью. Это создаст эффект банного прогрева, который активизирует процессы восстановления изнутри. Один из моих пациентов, Андрей Львович, всю жизнь проработал на заводе. В 62 года у него начались сильные боли в плечах, руки практически перестали подниматься. Он попробовал этот рецепт сначала с недоверием, но потом, когда утром почувствовал, что движение стало гораздо легче, начал использовать его каждую ночь. Через 3 дня он сказал мне: «Доктор, не верю, но это работает, потому что ощущение тепла, освобождение от боли и легкость движений — это не обманешь». Но здесь важно подчеркнуть, этот рецепт не панацея, он часть системы. Он работает особенно эффективно, когда организм подготовлен, разогрет, смягчен, наполнен вниманием. И если вы попробуете его хотя бы 7 дней подряд, я уверен, вы почувствуете глубокую разницу. И еще раз, все, о чем мы говорим, это не магия, не народные выдумки. Это работа с телом, с физиологией, уксус, кислотность, масло, липиды и проводимость, скипидар, сосуды и тепло. Все просто, как все гениальное. Если эта информация оказалась вам полезной, подпишитесь на канал. Это не просто клик, это как кивок. Да, доктор, я слышу, я хочу узнать больше. Подписка — это не цифры, это сообщество. И если вы хотите быть частью этого круга, нажмите кнопку. И мы продолжим, потому что в следующей части я расскажу о том,
Что можно добавить к этому рецепту, чтобы усилить его эффект вдвое? И это будет действительно интересно. Когда человек осознает, что простое средство работает, это уже шаг к изменению образа жизни. Но настоящий результат приходит тогда, когда мы усиливаем эффект не за счет химии и сложных вмешательств, а через разумное дополнение. И сегодня я хочу поделиться тем, что делает этот старый немецкий рецепт не просто полезным, а по-настоящему мощным. Мы добавим в него четвертый компонент. И этот компонент не из мира аптек и не из рекламы. Это настойка сабельника. Да, сабельник — это растение, знакомое многим травникам. Его обычно используют в виде настоев или отваров, но в сочетании с нашими тремя компонентами он становится чем-то большим. Он буквально открывает суставы для восстановления. Сабельник обладает сильным противовоспалительным и регенерирующим эффектом. Классическая народная медицина использовала его для лечения ревматизма, артрита, боли в мышцах и связках. Но если просто выпивать настой, эффект будет очень медленным. А вот втирание настойки сабельника в область сустава, особенно в сочетании с прогревом, дает значительное ускорение восстановительных процессов. Почему это работает? Давайте объясню. В зрелом возрасте суставы часто страдают не только из-за трения, но и из-за скопления продуктов обмена, велотекущих воспалений и хронического отека. Наше растирание — уксус, масло, скипидар — создает эффект разогрева и активации, а сабельник выступает в роли проводника. Он проникает глубже до межклеточного пространства и помогает выводить накопившиеся шлаки. Исследования показывают, что сабельник содержит эфирные масла, смолы, дубильные вещества. Они улучшают трофику тканей, снимают воспаление и воздействуют на болезненные точки. И вот, как мы усилим рецепт. Добавьте 1 столовую ложку настойки сабельника к 3 основным ингредиентам. В результате у вас получится средство из 4 компонентов. Уксус начинает растворение. Масло передает тепло и увлажнение. Скипидар раскрывает сосуды, а сабельник запускает процесс регенерации. Важно использовать настойку именно спиртовую, а не водную. Спирт служит проводником активных веществ. Он несет сабельник вглубь тканей, ускоряя его действие. Но не используйте слишком много. 1 ложки достаточно. И не делайте это чаще 1 раза в день. Нагрузка должна быть мягкой, постепенной. Суставам нужно время. Давайте расскажу еще одну историю. Женщина по имени Валентина Семеновна, 68 лет. Она обратилась ко мне с сильной болью в тазобедренном суставе, которая уже влияла на ее походку. Она боялась операции и, честно говоря, не была к ней готова. Я рассказал ей об этом комплексе: ежедневное прогревание, мягкое разминание и нанесение состава с сабельником. Через 2 недели она пришла ко мне и сказала: «Доктор, я снова могу стоять у плиты и не держаться за стол». Она продолжала процедуры в течение месяца, и за это время боль ушла почти полностью. И нет, это не победа одного средства, это победа системы. Мы работали с телом, а не против него. И если вы решили попробовать этот метод, давайте договоримся: минимум 7 дней. Это минимальный срок, чтобы почувствовать, что в суставе происходят изменения. И не просто изменения, а пробуждение, тепло, питание, точечная регенерация. Они запускают процесс, который раньше был, по сути, заморожен. Дайте своему телу шанс. Теперь важный момент. Иногда люди спрашивают: «Доктор, а если у меня артроз 3-й степени, поможет ли это?» Скажу так: сустав, как и человек, всегда стремится к восстановлению. Даже если разрушения сильны, мы можем улучшить состояние, уменьшить скованность и боль. Но важно не ждать чуда,
от одного средства. Все, о чем я говорю, это комплекс. Тепло, внимание, применение домашних методов. Это как сад, за которым можно ухаживать, и он начнет цвести, пусть и не в первый день. И вот теперь, когда вы знаете эту добавку «сабельник», наш рецепт становится завершенным. Но есть еще один слой работы, что-то, что мы часто забываем, хотя это одна из ключевых причин боли в суставах. Именно об этом я хочу поговорить дальше, потому что хороший рецепт без изменения некоторой привычки — это работа впустую. И об этом фундаментальном элементе я расскажу скоро. А пока, если то, о чем я говорю, находит в вас отклик, помните, поддержка канала — это вклад в ваше же здоровье. Лайк, подписка — это не просьба, это жест уважения к себе. А впереди еще много простых, но важных вещей, о которых вам никто не расскажет, потому что забота — это тоже наука. Мы уже создали мощный инструмент — старый немецкий рецепт, усиленный сабельником и прогревом. Но если мы не коснемся одного важного фактора, все это будет как поливка сада, у которого сломана система водоснабжения. Да, я говорю о внутренней среде организма, о том, что является невидимой, но критически важной частью здоровья суставов, об щелочном балансе. В зрелом возрасте большинство людей живут в состоянии хронического ацидоза, постоянного скрытого закисления организма. Когда уровень кислот в тканях повышен, суставы начинают страдать в первую очередь. Почему? Потому что хрящи являются одной из первых зон, куда организм отправляет излишки кислот, чтобы сохранить общий баланс. И знаете, что происходит с кислотами в хрящах? Они разрушают структуру прямо на клеточном уровне. Отсюда боль, хруст, потеря гибкости, воспаление. Но вот в чем истина. Если вы измените внутреннюю среду, вы измените сами условия, в которых живут ваши суставы. Наука давно говорит о том, что pH крови и тканей — это не философия, а фундамент физиологии. В интуитивной немецкой медицине это считалось частью разумного лечения. Забота о суставе всегда шла параллельно с заботой о чистоте внутренних сред. Как врач я вижу это постоянно. Люди приходят, сдают анализы, лечат симптом, но никто не трогает их питание. А ведь питание — это то, из чего строится наш организм. Если вы каждый день употребляете пищу, насыщенную сахаром, белой мукой, жареным мясом, копченостями, кофе, вы буквально подбрасываете дрова в печку воспаления. Это невкусно. Это ядовито для капилляров, хрящей и суставных оболочек. И вот что я хочу предложить как часть комплексной терапии. Щелочная диета на 10 дней. Не диета для похудения, не очистительная голодовка, а забота о среде, в которой живут ваши суставы. Включите в рацион больше зеленых овощей, листовых салатов, воды с лимоном, гречки, огурцов, авокадо, орехов, особенно грецких, из напитков, теплая вода, травяные чаи, отвары шиповника. А на время исключите полностью мясные бульоны, жареную пищу, маринады, копчености и фабричную выпечку. Просто на неделю. Я не запрещаю эти продукты навсегда, но давайте дадим суставам шанс. Пусть они поживут в более чистой среде, потому что кислотный фон — это как ржавчина на металле. Как бы вы ни натирали поверхность маслом, ржавчина продолжит разрушать изнутри. Один пример. Женщина, 64 года, Нина Васильевна. Острая боль в плечевом суставе, ночами не спала, использовала обезболивающие мази, все давало облегчение лишь на пару часов. Мы начали с прогревания и немецкого рецепта, но ощутимого эффекта не было. Я спросил: «Что вы едите, доктор?» «Все, что люблю. Шашлыки, селедку, маринованные, огурцы». И вот он, ответ. Мы исключили все это на 2 недели. Добавили зеленые смузи, воду и тот же комплекс растираний.
Через 5 дней боль уменьшилась на 50%. Через 2 недели ушла почти полностью. И да, порой люди думают, что это слишком просто, чтобы быть правдой. Но простое не значит пустое. Порой именно простота — это суть. Если вы сейчас думаете «смогу ли я скажу начните с малого. 1 день, потом 2. Дайте вашему организму чистый воздух внутри, и вы увидите, как суставы начнут жить по-другому. Вы можете попробовать эксперимент. Каждое утро натощак выпивайте стакан теплой воды с половиной чайной ложки морской соли и соком четвертинки лимона. Это поможет ощелачиванию, запустит работу кишечника и улучшит обмен веществ. И все это напрямую влияет на состояние суставов. И вот когда мы снаружи работаем над прогревом, устранением воспаления через немецкий рецепт, а внутри уменьшаем кислотную нагрузку, запускаем питание тканей, тогда мы увидим устойчивый эффект. Это как день и ночь в физиологии. Если вам откликается этот подход, если вы устали от боли, делайте малые шаги. Попробуйте 7 дней, потом еще 3. Итак, незаметно, но уверенно вы станете жить в другом теле. А дальше я расскажу о том, чего суставы ждут от нас не меньше, чем они дают нам за всю жизнь. Это будет о движении, но не о том, которое заставляет терпеть боль, а о том, которое лечит. Лечебное движение — это самое недооцененное лекарство для суставов. А теперь, если вы смотрите, слышите и чувствуете, что это важно, поддержите канал лайком. Подписывайтесь. Это не просьба, это часть общего движения. Там, где есть знание, там есть здоровье. Давайте скажу прямо. Движение — это лучшее лекарство для суставов. Но только то движение, которое организовано правильно. В зрелом возрасте суставы боятся не столько нагрузок, сколько неправильных нагрузок. И если вы думаете, что суставы восстанавливаются, когда вы лежите, это ошибка. Они восстанавливаются, когда вы двигаетесь мягко, ритмично, с уважением и вниманием. Мы уже прогрели ткани, мы запустили внутреннюю среду, мы активировали рецепторы кожи и сосуды с помощью растирания. Теперь сустав готов. Он не замерзший, не воспаленный, не обезвоженный. А значит, самое время дать ему самый лучший подарок — возврат движения. И теперь я хочу поговорить о лечебной гимнастике для суставов, которую я включаю в практику почти каждому пациенту старше 50. Это не спорт, это не тренажер. Это терапевтическая техника, рассчитанная на микрорастяжение, активацию смазки внутри сустава и улучшение кровообращения без перегрузки. Смотрите, в суставе есть синовиальная жидкость. То, что смазывает хрящи, делает движения плавными, снимает трение. Но эта жидкость не образуется сама по себе. Она начинает вырабатываться только тогда, когда сустав движется. Поэтому, когда мы сидим, стоим или лежим, суставы не получают смазки, они высыхают и начинают скрипеть. Здравствуй, хруст, здравствуй, скованность, здравствуй, боль. Но вот что интересно, даже 5 минут ежедневных вращений, мягких сгибаний и растяжений способны запустить выработку синовиальной жидкости. Уже спустя несколько дней вы заметите, что суставы стали более подвижными. И это не теория. Я многократно наблюдал это на практике, работая с пациентами. Вот простой комплекс упражнений, который можно выполнять ежедневно, не вставая с постели. 10 вращательных движений стопами и кистями в каждую сторону. Это улучшает циркуляцию крови в конечностях и уменьшает отечность. Затем плавно, словно волна, без напряжения сгибайте и разгибайте колени и локти. 10 повторений. Медленные повороты головы из стороны в сторону, сопровождая их свободным дыханием. Поднимите таз, лежа на спине, ноги согнуты, но не выше 10-15 сантиметров. Это пробуждает тазобедренные суставы и поясницу. Аккуратно,
Потянитесь всем телом, руками вверх, ногами вниз. Делайте это с удовольствием, как будто просыпаетесь в теплый летний день, а не через силу. Этот комплекс приучает тело к движению, бережно относясь к суставам. Задумывались ли вы, что 5 минут в день — это слишком много для поддержания здоровья? Мне вспоминается одна пациентка, Елена Павловна, 70 лет. Она обратилась ко мне со словами: «Доктор, я больше не могу гулять. Колени не выдерживают. Что мне делать?» Я предложил ей именно такую программу. Поначалу она выполняла упражнения из чувства долга, затем из любопытства, а через месяц пришла и заявила: «Я снова хожу за хлебом сама». В этом и заключается суть. Сначала мы делаем что-то из необходимости, а затем это становится нашей опорой, нашими крыльями. Важно помнить, никогда не делайте через боль. Боль — это сигнал. Если сустав болит, спросите его, что ему нужно. Больше мягкости, тепла, подготовки. Возможно, стоит поработать еще пару дней с прогреванием и аппликациями, прежде чем приступать к активным движениям. Но если сустав готов, даже маленькие шаги могут стать большим началом. И здесь мы подходим к самой глубокой истине. Сустав — это не просто механизм, это живая система. Он реагирует на все, на раздражение, на тепло, на движение, даже на ваши отношения. Когда вы относитесь к суставу с уважением, он отвечает взаимностью. Это не просто философия, это биология. Если вы заботитесь о суставах, используя прогревание, аппликации, очищая внутреннюю среду и мягко двигаясь, поверьте, ваш организм вас услышит. И прежде чем я раскрою финальную мысль, о чем многие даже не задумываются, я хочу еще раз подчеркнуть: если вы это слышите, если вы хотите лучше чувствовать свое тело, подпишитесь. Это не просто нажатие кнопки. Это часть вашего постоянного стремления к заботе о себе. А теперь к последнему, самому важному элементу, не внешнему, не физиологическому, не химическому, но тому, что объединяет все воедино и делает восстановление не временным, а устойчивым. Это тот самый секрет, о котором я говорил в начале. Все, о чем мы говорили сегодня: прогревание, старинный немецкий рецепт, сабельник, питание, лечебная гимнастика — это мощная система. Но она станет по-настоящему действенной только тогда, когда вы добавите в нее то, что многие, даже врачи, недооценивают: внутренний настрой, гармонию, осознанное присутствие. Сустав — это живая ткань. Он реагирует на ваше состояние так же, как мышцы и нервная система. И это не красивые слова, это факт. Ученые давно доказали, что уровень стресса напрямую влияет на воспалительные процессы в организме. А у людей старшего возраста есть одна особенность. Многие привыкают держать все в себе: боль, усталость, тревогу, разочарование. И знаете что? Все это откладывается в теле, особенно в суставах. Есть выражение: суставы помнят. Они помнят детские травмы, старые переломы, обиды на себя, страх старения. Но если вы начнете действовать не из страха, а из уважения, из заботы, вы будете удивлены. Суставы, как дети, откликаются на внимание. Здесь вступает в силу то, что мы называем внутренним ритмом здоровья. Вы, возможно, замечали, что в одни дни суставы болят сильнее, в другие — меньше. Это не случайность. Это зависит от ваших эмоций, ваших поступков, вашего общего состояния. Когда мы живем в постоянном напряжении, когда спешим, когда боимся остановиться, тело реагирует. Теперь скажу прямо: здоровье начинается с согласия жить в своем теле. Не бороться с ним, а жить вместе с ним. Не ругать его, а разговаривать с ним. Это не мистика, это уважение. И тогда ваш путь к здоровью суставов становится полным, когда вы добавляете тихие паузы, легкие дыхательные практики, моменты, когда вы наблюдаете за своей болью,
словно с ней можно договориться. И это действительно работает. Вот одна практика, которую я рекомендую. 5 минут утром, пока вы еще не встали. Положите руку на область больного сустава. Закройте глаза и сделайте 3 глубоких вдоха. С каждым выдохом вы направляете туда тепло. Не физическое, а внутреннее, как согревающее внимание. Скажите про себя. «Я слышу тебя. Я здесь. Мы вместе справимся». Да, это просто, но это работает. Знаете почему? Потому что в этот момент вы успокаиваете нервную систему, снимаете мышечные спазмы, улучшаете локальное кровообращение и активируете естественные механизмы восстановления. Вы перестаете быть в состоянии постоянной борьбы, а из борьбы никогда не рождается исцеление. И теперь, в завершение, я хочу, чтобы вы увидели общую картину. Сустав — это не просто кость и хрящ. Это ваш жизненный опыт, это ваши годы, это ваш путь. Он стучит, он скрипит не просто потому, что состарился, а потому что давно ждет вашей заботы. Но забота, внимание и правильные действия способны вернуть свободу движений. Они способны вернуть вам тело, в котором вам хорошо. Разогрейте сустав, нанесите этот древний состав, добавьте сабельник, пейте достаточно воды и настоев трав. Двигайтесь плавно, дышите глубоко. И делайте все это не потому, что надо, а потому что ваше тело достойно того, чтобы быть живым, благодарным, а не скрипящим. Я знаю, что многие смотрят такие видео и думают, а вдруг уже поздно? Я всегда отвечаю, поздно — это когда мы перестаем верить в возможность перемен. Все остальное — это начало. Я хочу, чтобы вы досмотрели это видео не просто как инструкцию, а как шанс. И если вы чувствуете, что этот путь ваш, что вы хотите жить без боли и без таблеток, поддержите канал. Подписка и лайк — это не для меня. Это ваше решение. Я выбираю заботиться о себе. Я выбираю жить. Спасибо вам за внимание, за доверие. Знайте, все, что я, Леонид Орлов, сказал, основано на 30-летней практике, на реальных историях, на настоящих результатах. И теперь наступит ваша история. Пусть ваш путь будет легким, но уверенным. И пусть суставы перестанут скрипеть. Вы этого достойны. Если вам отозвалось, подпишитесь, поставьте лайк, поделитесь тем, что узнали. Это может стать для кого-то началом нового движения